Чуть сегодня падаешь, а? Он не вкатался еще просто. Стой! Не газуй! Я на второй. Все, вниз! Вниз, не рой!
Что-то я с маршрута сбился. Походу не туда уехал. Вы где? Налево, как спустился, сразу налево и до конца поднимайся. Не прямо ехать, а налево. По дороге, да, получается? Да. Все, понял, я думал в обратку ебашу. Все, давай. Катаешь, и тебе верхов не будет хватать, вот тогда начинается дыхтюнинг. Всё. Обратно? У нас с тобой остался общий вообще час максимум до темнения. Ну давай, по факту, короче, да? Это недавно было. Ну да так. Вот для харда это, конечно, заебись им. Бревнышко упало, бля. Да. Прыгать в него, бля. Бля, здесь если меня въехал. Повыше. Прям заебись. Так, и что они? Во. Нет, и куда они там? Ну давай прямо вот туда как-нибудь. Ну давай, хуль, по траверсе поползли и правее будем.
Понял? Да. Сейчас. Хуя себе у меня выкинул. Вылезаешь? Не, нормально, говорю. Нормально. А, вот. Это заебало, вот честно нахуй. А? Да вон крыло, блин. Заебало. Оп. Блять, клиент не ехал, как будто, блядь, подъем иду, блядь. Спуститься по клиенту, блядь.
Прикольный подъем, кстати, был вот этот. А, да, туда. Вниз. Вы тоже вы штрафом стояли? Да, да. Правильно. Блять, на третий, ёпта. На треть.